Если я купил билет и выходил с ванной, упал и сломал мизинец и не успел приехать вовремя, какую сумму вы мне вернете? Ну, если, ну, опять же, у нас 95% билетов это без предоплаты. Uh -huh. То есть в данном случае сломал палец, позвонил и сказал, я не еду, все uh -huh. хорошо. То есть ну, деньги все, я не понимаю. были перечислены. Есть... А если было оплачены билет, у кого-то уже бывает, тогда это зависит от того, за сколько дней. Если, как бы, заранее... Ну, в разумных пределах, то, то есть там, там за три дня, допустим, то мы 85% точно возвращаем mm -hmm. билета. Mm -hmm. Просто там есть отдельные случаи, это когда у перевозчика какие-то особые условия, есть вообще там один перевозчик, там допустим, Евроклуб, у него категорически он в военное время, деньги не возвращают, вот военное mm -hmm. время, Все, военное положение закончится, тогда будем разговаривать, но это такие случаи, но мы об этом пассажиров предупреждаем. Большинство уже нормально вменяемое, то есть там 85% возвращается денег, потому что из этих 100% тоже там есть свои расходы накладные, там платежная система, все-все-все. То есть ну, 100% же обычно никогда не бывает даже на поезде и так далее. Ну а если там уже за день, за два, то зависит от перевозчика.